Мы из Черкас. Здравствуйте. Yes. Вы хотите что за помощью обратиться или уже вы лечились? Мы лечились. лечились. И нам интервью нам уже а? интервью уже давали? Нет, Нет не давали. Да. Тогда хорошо. Сейчас я вам буду задавать вопрос. Давайте как вас зовут? Откуда прибыли вас? Так меня зовут кровец Анатолий Андреевич. Uh -huh. Прибыл я с Черкас. Что у вас за диагноз был? У меня ноги болели и печень была увеличена. Ноги перестали болеть, и печень у меня сошла. Легче. Так, сколько вы, сколько вы принимали? Я мало по, по, принимал. Я пол, это, полкурса по, принял. но я хочу еще, чтобы у нас... И жена, вон, тоже в ней сахарный диабет. и на, на лоза давление тоже ноги, и все.